Здравствуйте, дорогие друзья! Мы с вами находимся во дворце печника компании «Домотехника». В сегодняшнем видео мы хотим вам показать и рассказать об уникальной футировке от компании STAF. Посмотрим, как это будет красиво сочетаться на фоне огня. Ну что, мы с вами смотрим, как горит огонь. Мне на самом деле очень нравится, очень красиво. Мне кажется, что такой камин будет прекрасно смотреться с классическим порталом. В нашей компании, кстати, «Домотехника» идет акция 25% на портал из мрамора. Поэтому, пожалуйста, дорогие друзья, приходите, смотрите, будем подбирать. Новая футировка доступна во всех моделях каминных топок компании STAF. Так что приходите в салоны компании «Домотехника», заходите на сайт kamin.ru, где вы получите еще больше информации. Спасибо вам за просмотренное видео. До новых встреч!